Меня зовут Саша, я из города Киева, учился я в 112-й школе, выпустился неделю назад, и год назад я поехал в Америку по программе обмена Flex, посмотрел на образовательную систему США, насколько она отличается от нашей, влюбился в эту систему, и вот именно тогда, где-то в декабре, мне пришла идея, что все-таки стоит попробовать продолжать обучение именно в этой системе. В общем, подавался я в 15 университетов, приняли меня в целых два, оплачивают мне full ride, right, то есть 99%, перелет, страховку, все покрыто. Для меня вот деньги были одной из главных одним из главных препятствий, потому что мама с папой не могли дать 65-67 тысяч в год. В общем, конкурс на стипендии для иностранцев очень большой. Но э, поступить и получить стипендию реально. Нужно для этого очень-очень-очень серьезно подходить к этому вопросу, очень много работать. Но нужно всегда верить да, в свои силы и делать все возможное. И это полностью реально. Думаю, у меня было э, высокая GPA, да, то есть пересчет украинскую систему у меня 11,7. Дальше у меня были очень высокие показатели по тестам. У меня было много рекомендационных э, писем. Э, По-моему, 5 или 4 рекомендационных э, письма. Э, я также хорошо учился в Америке, то есть, у меня был американский табель, и э, сочинение. вот Сочинение это мотивационные письма, которые я отправлял, очень сильные. Я считаю, что они у меня были. Самое тяжелое это было, конечно, работа без выходных. Вот на протяжении... Вот, я начал где-то в июне, да, именно готовиться ко всем тестам. Я еще досдавал 10 класс, потому что я приехал из Америки, и чтобы не пропускать год, я сразу сдал 10 класс. Готовился к TOEFL, к тестам готовился очень-очень-очень долго и серьезно. Тяжело было, вот дедлайны, да, кажется, год — это много, на самом деле это по сути ничего. И когда, знаете, вас друзья зовут, идем погуляем, а ты отвечаешь, нет, я не могу, у меня там через неделю тест, то это довольно тяжело когда ты собираешься еще улучшить свои результаты. Да, я планировал закончить все где-то в середине октября, в общем, закончил я в январе. Очень важным для меня было э, стипендии, да, насколько они обеспечены, какие возможности предоставляют студентам. Я поступаю на биохимию, поэтому э, Research Opportunities для undergraduate тоже играли для меня важную роль. Да, и э, я выбирал Private Universities и э, Colleges, потому что именно они дают Full Ride Scholarships. А, мой главный совет ⁇ это, как ранее уже говорили, верить в свои силы, никогда не сдаваться. Я помню, было тяжело, когда мне по Early Decision One прислали отказ, и я думал, что уже меня никуда не примут, хотя это был только один из 15 вузов. Но нужно очень много работать, это мой совет. И за вас никто эту работу не сделает, поэтому нужно каждый день, без выходных, до дедлайнов работать, работать и работать. Это самый главный залог успеха.